Вагова категория 75 кг. Ще один наш легионер Хрошетбек Норматов боксуватиме проти представника Піднебесної Джабина Хуанга. Харшит Норматов, легионер команды «Украинские атаманы». Он лидер сборной Узбекистана в весе до 75 килограмм. Многократный победитель и призер чемпионатов Узбекистана, победитель различных международных турниров категории А. Те, кто отслеживает все матчи украинских атаманов, помнят нашу первую встречу в этом сезоне против команды Мехико Герерас, где Норматов принес победу для нашей команды, выиграв у мексиканца. Так, дійсно, дуже кваліфікований боксер. Це в першу чергу. Ну і не будемо забувати, що після трьох проведених поєдинків рахунок, на жаль, поки що не на нашу користь. 1-2, Китай попереду будемо сподіватися, що Хашид Норматов зможе вирівняти ситуацію. Ну і на ваших екранах виход в Рінг на цей предстоящий поєдинок боксера із Поднебесної Хуанга Джабін. Также по этот боксер для многих из нас такой, является себе такой темной лошадкой. Очень сложно найти как, как, какую-либо по нему информацию. Знаю только, что он выступал неоднократно на чемпионате Китая. И, но, но он не был в призах, то есть не занимал первое, второе, третье место. Посмотрим уже в ринге, что из себя представляет Хуанг Джабин. Ну а нам, конечно же, в предстоящих двух оставшихся поединках этой матчевой встречи крайне необходимо выиграть два боя для того, чтобы одержать победу в матче. 22 года, то есть тоже молодой достаточно боксер. Ну и достаточно высокий, 180 майже 8 сантиметров его зрист. И побачим, побачим, в каком это мы ключи. Действительно, мало информации, нажать жаль, про китайских боксеров. Звикаємо до них, і вивчаємо їх разом з вами, шановні телеглядачі. Цього не скажеш про Харшиди Норматова. Як і його співвітчизник, так Хасан Бойдусматов став певним улюбленцем у Києві Київської публіки. Ну і що? Знову шульга за нашу команду? І боксер з Китаю також. Левша. Ну и такая, у него. Ну так мне визуально здесь, еще ещё расхлябанная стика, так у китайского боксера. Ну не классическая так, боксерская так. стойка, однако если он умеет умело пользоваться передней рукой, правой рукой, джебом, ударами такими нахлестными сбоку, на такими короткими боковыми, в общем-то, то, что часто используют левши, а боксеры правосторонние стойки. Приглядается Норматов до суперника. Это в блок, это в блок, Блок, но удары достаточно хлесткие, поэтому здесь... Как говорится, нужно держать ухо востро и ни в коем случае не опускать руки и постоянно держать блок достаточно жестким, чтобы э, такие хлесткие и достаточно жесткие удары не э, не мог не мог пробить и разбить этот блок. Да, здесь нужно быть предельно внимательным, предельно осторожным. Всегда сложно классическому бойцу работать с соперником, который, удары которого приходится не по классической траектории ударов, а который выбрасывает с любого положения. Так, кут. Под любым углом, да. Кут удар – это великая речь, так бы мовити. И видим, что китайцы в этом плане по мне привилеи. Кірматов теж починає пританцювати. Один раз, до речі, дуже класно. І він смикнув на себе суперника десь хвилину тому. І знову намагається все зробити. Ну і Дещо дійсно розв'язаний такі манері боксує китайський. спортсмен. Ну и пока не, не поддается на провокации Харшит Норматов. Первый раунд достаточно грамотно он работал, присматривался и давал то, что называется вымахаться своему сопернику. Штопнул, штопнул, говоришь, в рефере. И раунд, раунд, раунд завершился. Тышком, нышком. Вообще, наша команда добиралась до городка, где проходит этот матч, который называется Санья, почти 24 часа. Очень тяжелый э, был и перелет, и еще также они поездом ехали. Вот. Отмечу, что с нашей командой в Китае сейчас находится генеральный директор клуба «Украинские атаманы» Дмитрий Гаструк. И что, конечно, для него было крайне удивительно, о чем он мне писал, это то, что в Китае не запрещено, и, то есть нельзя пользоваться ни Ютубом, ни Гуглом, ни другими, казалось бы, для нас, ну, для всех мировых пользователей, да, Всемирной па -па паутины для нас это так обыденно все это использовать, а там все запрещено, в китае этого нету. Ну, вот такая особенность этой страны, в том числе. Еще так мы я знаю еще одну краину, веки на забаром с этим уже сникнуты. Ну, еще и Северная Корея. Так, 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 так. Там тоже ничего этого нету. но переключаемся на бокс. У нас второй поединок. Извините, второй раунд поединка весовой категории 75 килограмм. Так, тоже хлопцы вошки. Доволи таки. Да, уже средние весы. Даже чуть больше, чем средние весы. Ну, честно, зізнаюся, для мене завжди найцікавіша вагова категорія. Вона достатньо прутки, так, достатньо жваві і при цьому вже з дуже-дуже серйозним ударом. Зазвичай, принаймні. Слышим болельщиков в зале, которые на картинке телевизионной мы, мы видели не один украинский флаг, но и также по и также мы слышим, как болельщики украинские болельщики поддерживают нас в зале. Начинаю подтискать, так Норматов суперника. Китайський боксер. Головта Норматов. Вот, Якщо посмотреть на міміку боксера китайской китайської е, команди, выглядит он таким українською мову розгубленим трохи. Ну, цілком насправді ймовірно, так. Все ж таки Норматов не подарунок, так, не цукерочка. Как-то кажуть. Ну и Норматов, в общем-то, в своей манере ведения боя достаточно непредсказуемый. Не видно, когда он готовит свою атаку, и он, он ее не готовит. Он ее готовит глазами, а как только видит нужный момент, тут же включается движения ногами, ноги и руки. Слаженно работает и, в общем-то, достаточно уверенный бокс демонстрирует наш легионер из Узбекистана. Ну так, если накройся накроется с ударом, если вперед, так и сразу захист. И захист а, намагается не пропускать Норматов. Хоча ось певна реваншистська лінія у китайського боксера спостерігається. Якщо він пропускає, він одразу намагається повернути. І чаще всього йому це вдається. І це тривожить. Не чуєте, ви так, Михайло Мельника? Десь можливо він десь можливо навіть і заспокоює так, Норматова. Онкий психолог. Це факт Михайло Мельник. Пам'ятаєте, він, як спілкувався з Гринченком у куті? Кожному боксеру індивідуальний підход. Ось ну, в чому вся річ. Но и Норматов также ищет свой момент для нанесения удара. Очень рационально работают, не, раз не расходуют много сил. Здесь в этом поединке больше выкладывается и больше перемещается, маневрирует по рингу. Оп, оп. И вот нокдаун. Молодец. Дуже классно все сделал Норматов. Очень не так неожиданно, коротко. Ну, удары Удары жесткие, правильно ты отмечал, в таком весе и скорость рук приличная, и жесткость ударов еще та. Зловых, зловые Суперника Норматов. Не может натишить. Цикаво, в каком а Смотри, зараз, сейчас, как а сейчас он старается просто добить, как вцепился просто, как в, раненого, в раненую такую жертву. Харшит Норматов. Есть час. Есть час. Ну, мне кажется, уже восстановился после нокдауна боксера с Китая, поэтому здесь нужно в защитных действиях тоже быть осторожным, ни в коем случае не идти с такой открытой амбразурой. Ну, норматов действительно перебывает так. навпроти суперника. Він його очі бачить. Он розуміє, в якому там -то, той стані. Теж до речі, говорить на користь китайця, Якщо він може так дійсно швидко відновлюватись, І знову. Ах! Какое, какое прекрасное попадание. Как я уже говорила, представляя Харшида Норматова, он лидер сборной Узбекистана, весит до 75. Все, Все поединок завершен. Отказ, отказ секундантов. Ну тут ведлутив, ну просто, как в фильмах, так? Как киностреч. И победа, победа техническим нокаутом. Техническим нокаутом в пользу боксера клуба Украинские атаманы Харшида Норматова. Счет вирівнюється. І фінальний поєдинок. Фінальний поєдинок. Що ж, Денис Паецика, ти должен зробити все в ринге, щоб ми виграли цю выездную встречу. Вот це був ударчик, я тебе скажу. Якось пішов так на поп'ятно, як то кажуть, китайський боксер, намагаючись піти в сторону. А навпаки, став фронтально до Норматова. Ну і одразу отримав на горіхи. Ну, треба дочекатися офіційно, допоки піднімуть руки, аби да, формальність ритуалу. Да. Ну, і зверніть увагу, не стали ризикувати, так? Китайські тренери одразу викинули. <рес> Какой, вначале був сосредоточений, а потом как залипався наш тренер и вместе с ним Боксер. Молодець норматов. Молодець. Другой, что классно и очень еще. очень рационально, используя именно... Он наносил удар в самый нужный момент. Он это чувствовал, чувствовал своего соперника. Техническим нокаутом победил в этом бою. Шутбек, ну еще, так и раку. 2-2, что Интрига сохраняется. Так и мало будет. Так за всеми да. канонами, так за всеми сценариями. Вагова категория до 91 килограмма. Данис Паяцика з'явится у Ринзе.